Агнче Божий, земля и грехи мира, возьми бремя от меня, тяжкое греховное, и я по благоутробе дашь мне слезы умиления. Тебе припадаю, Иисусе, согрешив ти, очисти мя. Возьми бремя от меня тяжкое греховное, и я по благоутробе дашь мне слезы умиление. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Не вниди со мною в суд, нося моя деяния, словеса изыскуя и исправляя стремления, но в щедротах твоих, презирая моя лютая, спаси мя всесильнее. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Покаяние время, прихожду ти, Создателю моему, возьми бремя от меня, тяжкое греховное, и я как благоутробе дашь мне слезы умиления. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Богатство душевное и жди в грехом, пуст есть мне добродетели и благочестивы, гладствуя же зову, милости подателю Господи, спаси мя. Преподобная Мать Мария, моли Бога нас. Преклонившись Христовым божественным законом, всему приступила еси, сладости неудержимые стремления остави, и всякую добродетель все благоговейно, яко едину исправила еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пресущественная Троице, о единице поклоняемая, возьми бремя от меня, тяжкое греховное, и яко благоутробно дашь мне слезы умиления. Богородице, надежде и предстательство тебе поющий, возьми бремя от меня, тяжкое греховное, и яко владычица чистая, кающаяся, прими мя. Oh,
душе, и утверждение водрузите твоими покотьми, аще не возиждите, удержал советы твоя, и не свергал на землю ухищрения твоя. О, как поревновал хламеху первому убийце, душу, яко мужа, ум, яко юношу, яко брата же моего тело убив, яко Каин убийца, любосластными стремлениями. О, дожди, Господь, от Господа огонь иногда, на беззаконие гневающийся сожег содомленный. Ты же огонь вжигла и сигиенский, гнев же имаши о душе сожещися. Уязвися, уранился, все стрелы враже, уязвиша мою душу и тело, все струпы, гноения, омрачения, вопиют раны самовольных моих страстей. Неподобная Мать Мария, воли Бога нас. Простерла еси руцы твои щедрому Богу Марии, в бездне зол подружаемая, и яко же Петру, человеколюбно, руку божественную простре, твои обращения всячески иские. Слава Отцу и Сына и Святому Духу! Безначальная, несозданная Троице, нераздельная единице, кающийся мя прими, согрешивша спаси, твое есть создание, не прежде, но пощади и избави мя огненного осуждения. Имени пресной вовеки веков, аминь. Пречистая владычице, богородительнице, надежда к тебе притекающий и пристанище сущих в буре, милостивого и Создателя, и Сына Твоего, умилостиви и мне молитвами Твоими. Помилуй меня. Яко лестницу разумелую
душе моя, являемую от земли к небесе, хоть что не имела еси восхода тверда благочестия. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Священника Божия и царя уединенно, Мелхиседека, Христово подобие, в мире жития, в человеце подражай. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Обратися, остяни душе окаянная, прежде даже не примет конец жития торжество, прежде даже дверь не заключит чертога Господня. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Не будет столб славы душе, возвратившийся вспять, образ да устрашит тебя Содомский, горе, Всегор, спасайся. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Моление, Владыко, тебе поющих не отвержи, но ущедри человека люче и подашь верою просящим оставление. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троице простая, несозданная, безначальное естество, и Троице пиваемая ипостаси, спасины, верою поклоняющиеся державе Твоей. Ныне и присно и во веки веков. Аминь. От Отца без лет на Сына, в лето Богородительнице, неискусомужно родила еси, странное чудо, пребываешь и тело, то яши. И не убежит ловление льстивого и сети,
Ты же, грехолюбивый суща, окаянная душе, что сотворишь, аще часову от неведомых случится найти тебе. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Высокоглаголет ныне есмь, жесток же и сердцем и всуе. Да не с фарисеем осудишь имя, паче же мытарево смирение подашь мне, единищедре правосудие, и сегодня сочисли. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Согреши, досади в сосуду плоти моя, век щедре, но в покаянии меня прими и в разум призови, да не буду стяжание, не брашно чуждему, спасе сам мя ущедри. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Само истукан моих страстей, душу мою вредя щедре, но в покаянии меня прими и в разум призови, да не буду стяжание, не брашно чуждему, спасе сам мя щедри. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Не послушав гласа Твоего, прислушав Писание Твое, законоположника, но в покаянии меня прими и в разум призови, да не буду стяжание, не брашно чуждему, спасе сам мя ущедри. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Великих безместных грехов, во глубину не сведешься, неодержима была Иси, но востекла Иси помыслом лучшим, крайние деяния явит добродетели преславно, ангельское естество Мария, удививши. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Нераздельное существо, неслитное лице, богословлю тебя, тройческое единое божество, яко единоцарственное и сопрестольное, вопиюте песнь великую, вышни трибу бопеснословенную. Имени Христа и во веки веков, аминь. И рождаешь, и девствуешь, и пребываешь обоюду естеством Дева, рождейся, обновляет законы естества, утроба же рождает нерождающая, Бог иде же хоще, побеждает естества чин, творит Бог елико хоще. Oh.
с многоценным миром подражай, о душе. Приди, припади к ногам Иисусовым, да тебя исправит, и доходишь и право стези Господней. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Аще и кладись, еси глубокий, владыко, источи мне воду из пречистых твоих жил, да яко самаряныня не к тому пияй жажду, жизни во струи источаешь и. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Силам купель, да будут ни слезы моя, владыка Господи, да мы умыю и аз, зеницы сердца, и вижду тебя умно, света предвечно. Препода моя, Мати Мария, моли Бога о нас. Несравненным желанием все богатые, Деву возжелавше поклонитеся животворящему, сподобилось еси желание, сподоби убо и мне, получите вышние славы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Тя, Троице, славим единого Бога, свят, свят, свят еси, обще, Сыне и Душе, простое существо, единице, присно поклоняемая. Имени присно и во веки веков, аминь. Из Тебе облечеся в мое священие, нетленная, безмужная Мать и Деву, Бог, создавый веки, и соедини себе человеческое естество. Душею распаляема
их же благодать подашьте мне, рабу твоему. Преподобная Мать Мария, моли Бога нас. Бесстрастие небесное стяжало еси, крайним на земли житие Мати, тем же тебе поющим страстей избавитеся молитвами твоими, молися. Слава Отцу и Святой Святому Духу. Троица есть имя просто, нераздельно, раздельно лишнее, и единица есть имя естеством соединенным. Отец глаголе и Сына, и Божественный Дух. Имени Христа и во веки веков. Аминь. Утроба Твоя Бога нам роди, воображена по нам. Его же, яко Создателя всех, моли Богородице, да молитвами Твоими оправдимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
исчезоша дни мои, яко сон не восстающего. Тем же, яко Езекия, слезу на ложе мое, приложитеся мне летом живота, но ки Исаия предстанет тебе душе, аще не Бог всех. Припадаю ти и приношу тебе, яко же слезы, глаголы моя. Согреши, яко не согреши блудница, и беззаконного, яко ины, никто же на земли. Но ущедри, владыко, творение твое, и воззови мя. Погребов образ твой и растриг заповедь твою, вся помрачися доброта и страстьми угасися спасе свеча, но ущедрит воздашь мне, яко же поет Давид радование. Обратися, покайся, открый сокровенное, глаголи Богу всеведущему. Ты весь и моя тайная, едине спасе, но сам мя помилуй, як уже поет Давид, о милости твоей. Запивших причистей Бога Матери, первое отринуло еси неистовство страстей, муж настуждающий, и посрамило еси врага запечатого, но дашь ныне помощь от скорби и мне, рабу твоему. Его же ради возлюбила еси, Его же возжелала еси, Его же ради плоть изнурила еси, преподобная. Моли ныне Христа о рабе, яко до милостив был всем нам, мирное состояние даруя, почитающим Его. Троица, простая, нераздельная, единосущная, и естество едино, светове и свет, и свято три, и едино свято, поется Бог Троица, но воспой прослави живот и животы душе всех Бога. Имени Христа и во веки веков. Аминь. Поем тя, благословим тя, поклоняемся ти, Богородительнице, яко неразлучной Троицы породила еси единого Христа Бога, и сама отверзла еси нам, сущим на земли, небесная. Thank you.
Слезную спасе скляницу, яко мира истощевая на главу, забудьте, яко заблудница, милости ищущая, мольбу приношу и оставление грехов, прошу приятий. Аще и никто же, яко же аз, согреши тебе. Но обаче прими и мене, благоутробне спасе, страхом кающийся и любовью зовуща, согреши к тебе единому, помилуй мя, милостиве. Пощади и спаси Твое создание, и взыщи, яко пастырь погибшие, притвори заблудшего, восхити от волка, сотвори мя овча на пастве Твоих овец. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Егда судие, сядешь, яко благоутробе, и покажешь и страшную славу Твою спаси. О, каковы страх тогда, ищи горящий всем боящимся нестерпимого судища Твоего. Света незаходимого мати, тя просветивши, от омрачения страстей разреши, тем же, вшедши в духовную благодать, просвети, Мария, тя верно восхваляющая. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Чудо ново видим, ужасашися, божественный в тебе воистину мати, засима, ангела возрящего плоти, и ужасом весь исполняшися, Христу поя во веки. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначальне Отче, Сыне собезначальне, Утешителю благи, душе правы, Слово Божие родителю, Отца безначально слове, душе живы и зиждяй, Троице, Единице, помилуй мя. Имени Христа и во веки веков, аминь. Яко от обращения червленицы, пречистая, умная бодряница Емануэлева, внутрь во чреве Твоем плоть исткася, тем же Богородицу воистину Тя почитаем. Thank you.
милосердися, спаси мя, сыне Давиду, помилуй, беснующихся словом исцелил. Ваше благоутробный, яко разбойник урцими, аминь, глаголю тебе, со мною будешь и в раи, егда приду во славе моей. Разбойник ежашую, оглаголовавши тя, разбойник ежедесную, благословяши тя, оба бо на кресте вися, но о благоутробне, я по верному разбойнику твоему, познавшему тя, Бога, и мне отверзи дверь славного царствия Твоего. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Тварь содрогашася, распинаема тя видящи, горы и камни страхом распадавшися, и земля сотрясашася, и ад обнажавшися, и сам рачашеся свет во дни, зря тебе, Иисусе, предвожденно кресту. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Достойных покаяния плодов не истижи от меня, ибо крепость моя во мне, Господе, сердце мне даруй, присно сокрушенное, нищету же духовную, да сия тебе принесу, яко приятную жертву, едине спасе. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Судие мой и вече мой, хотя и паки прийти со ангелы, судите миру всему, милостивым твоим Богу, тогда, видев мя, пощади и ущедри мя, Иисусе, паче всякого естества человеча, согрешивша. Странным житием твоим, ангелов чины и человеков соборы, невещественно поживший и естество пришедший, им же, яко невещественно моногама, шедше Мария, Иордан, пришла еси. Милостиви Создателя, ухвалящих тя, преподобная Мария, избавитесь от злоблений и скорбей, окрест нападающий, да избавшиеся от напасти, возвеличим непрестанно, прославившего тя, Господа. Андрея честный и отче треблаженнейший, пастырю критский, непрестанно ляся о воспевающих тя, да избавимся все гнева и скорби и тления и прегрешений безмерных, чтущи твою память верно. Отца прослави, Сына превознесе, Божественному Духу верно поклонимся, Троице нераздельней,
единице по существу, яко свету и светом, и животу, и животом, животворящему и просвещающему концы. Град твой сохраняй, Богородительнице Пречистая, в тебе босей верно царствуй, в тебе и утверждается, и тобою побеждай, побеждает всякое искушение, и пленяет ратники, и проходит послушание. Благодарим вас за просмотр. Смотрите другие наши видео. Лучшая ваша благодарность за наши труды – это лайк и подписка. Подписываясь, не забывайте нажимать колокольчик, чтобы сразу узнавать о наших новых видео.